Всем привет, с вами Егор и это War, World of Warcraft вместе в Пандаре. Мы на серии Панда Вов. Давайте улетим отсюда. Больше никого. Так, ну, все, да. Так, что звуки сейчас сейчас на сорок полазим я сюда сюда улетаю здесь обычно никто не, никто не сидит а нет есть не так и сегодня мы будем проходить наверно хоть под земле пройдем можно сходить на... А, ну я могу вам показать, где я выбить вот, это, вот такого дракона. Сейчас иду. Ну. Дракона северного ветра. Кому интересно, наверное, пойдем. Пожалуйста. Так, ну... Летим а, мы Штамграде вот в эту точку. То есть это где-то, ну, рядом с кварталом двор, там, если что, здесь есть проходик небольшой, и вот можно сюда пройти. Или можно там, я не знаю, с городом добраться. Идем к телепорту в Уйду. Сейчас в портал уйду. думает, что может и мы не пройдем там что никто съедеть не будет ну вот за рыцарь смерти там можно в одиночку а если у вас двое там рыцарь смерти и бой например все ну, пройдете тем более если у вас охотник опытный то пройдете там на 90 тем более там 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 80 едет ну, сейчас посмотрим все сами шитинг там можно будет хорошо пройтись это подземелье это никакой не рейд он падает со второго босса альта альтаирия можно сейчас даже все пройти я не знаю сейчас посмотрим если времени хватит можно все пройти это мы улетаем из Ранкахена, летим через, ну, можно по речке пройти, и вот вершина смерча. А, туда никак не пойти, кроме вот летающих маков, только даже париться не надо. Вот, так, это идет, это у нас это. ну, если кто не знает, то вот, можно через вот э, Аримар, там Нарнас и Задар. И тут нужно, вот, э, уйду, 83-84. А он уже и видно дальше. Нам надо вот в это э, посередине, самое высокое. Из этих, если что, вот это кладбище. Так, смотрите. Я и этот. Начну я с воин. Ну, пусть обычная сборка. Я на на фане сервере играю сейчас. Это можно увидеть по броне. Ну, это я трансформирую так на броник. Здесь что? Если кто-то не понял, почему броник такой, броник, ну, можно даже по шлему отличить

не Недостаточно ярости. И не сейчас. Нужно больше ярости. Я пока не могу использовать Сейчас еще не Просто Нужно больше ярости.

канал твой есть может надо будет побольше если вот лепешку это заклинание еще не готово поближе. Я пока не могу использовать эту способность. А? Сейчас. Я пока не могу использовать эту способность. Надо больше не сперва Придется подождать. Не достаю. Слишком далеко. Все равно Слишком далеко. И сейчас придем сюда. Мы достанем слишком далеко. И сейчас. Нужно больше страх теперь вот на это Ой-ой-ой, я хожу хожу. Тут печально uh, Ярость. Нужно подойти поближе. А вот это. Я пока не могу использовать эту способность. Наш главный счет Ну, один. Прожатый, потому что не видишь, что два тоже молочных апарат. Я пока не могу использовать. А, не эту я пока не могу, что у ну, способность. Ну да, можно пройти ее точку, вроде как можно. То есть мне пам, извиняйтесь. Если... Тут, наверное, только завалено, вроде можно быть, если я не память. А, тут можно будет пройтись. Не достаю, слишком далеко. Ну ладно, ну ладно. Недостаточно. Я пока не могу использовать эту способность. Как не сейчас. Недостаточно яркости. Я пока не могу использовать эту способность. Не сейчас. Нужно больше яркости. А коточка легко обойти. Меня, меня, здесь нет, что? -то. Так, и мы обошли все? Наш первый босс. Раз, Нужно подойти по мне? Мне Придется. Ясное Недостаточно мы... Мы не поддерживаем я недостаточной. сейчас. Приняемся. придется подождать. А, я пока не могу использовать тебя. нужно больше яркость. вы сейчас. линсе, там, мажем, ставим быстрым катализатором снизу, так потом отпрыгиваем. я не могу использовать эту способность, так придется подождать не сейчас. Я пока не могу использовать эту способность. Не сейчас. Недостаточно ярости. Придется подождать. Не достаю слишком далеко. Не сейчас. Я пока не могу использовать эту способность. Придется подождать. Я пока не могу использовать эту способность. Не сейчас. Пауза. Вот придется подождать. Если а, честно, придется подождать. Я пока не могу использовать эту способность. Придется подождать. А, а, усилия, я я, я пока не могу использовать я, я, я эту способность. <глотно> Слишком сберем, далеко. Нужно больше ярости. Придется подождать. Не сейчас. Недостаточно ярости. Я пока не могу использовать эту способность. А, если что, то мне в личку. Придется подождать. если время будет, Не сейчас. Да. Не достаточно был... да, да, я не могу использовать. Его. И, да, не бы. Вообще его хорошо было, просто был. Летал, Слишком далеко. Все, начинаем. Вот, если... <съем> ухар, не, может, я... не сейчас. Не достаюсь <съем> слишком, слишком <съем> далеко. Я пока не могу использовать эту способность. Нужно больше ярости. Недостаточно. Ну, я топыду, подождать. Нужно подойти поближе. Нужно больше ярости. Я пока не могу использовать эту способность. Всё. Вот такой вот кинжатик выпал. Пишите мне личку, кому он нужен костын еще раз покажу вот такой вот здесь вот такой вот. Угу. Все, дальше идем а если кто знает напишите в личку а с какого уровня можно так, блин. А с какого уровня можно э, вот, брать эти двуручные меча то вот для, что -то уже 40 уровень вроде бы где-то 30 уровень и еще вот немного что-то.